26 апреля 1986 года произошла самая страшная катастрофа – взрыв на Чернобыльской атомной электростанции. Передо мной сидит удивительный человек, наш земляк, Креков Станислав Аркадьевич, который является ликвидатором Чернобыльской катастрофы. Вячеслав Аркадьевич, расскажите, пожалуйста, немного о себе. То, что вы наш земляк, мы, конечно же, это знаем, но хотели бы узнать подробнее. Родился я в Сибири, в городе Кемерово. В 20 лет призвался в ракетные войска стратегического назначения на Чукотку. Так связано получилось, что я с ядерным, там были ядерные боеголовки. Здесь получилось в 1986 году узнал о аварии на Чернобыльской АЭС. Потом, когда я узнал, что там будет строиться город, новый город, прямо в лесу, принято было постановление о строительстве, вот, я уехал туда строить этот город. Город Славутич. В 86-м я уже строил город Славутич. То есть, получается, это вообще на ровном месте, в лесу? В лесу, да, было прямо посажено. Для чего? Для ликвидаторов? Для работников эксплуатации Чернобыльской АЭС. Построено, да, был, потому что Припять уже была непригодная, там заражение было. И вот построили, приняли решение про эксплуатацию Чернобыльской АЭС, но, соответственно, и город энергетиков был построен. Его начали строить в 1986 году, в самом начале, а уже в конце 1988 года уже приняли уже первых... Но весь Советский Союз его строили Славутич 8 республик. Там каждый район по республике. Вся Прибалтийские республики. Дальше Армения, Азербайджан, Грузия, и Россия, и Украина. Вот 8 республик строили каждый свой квартал. Станислав, а скажите, пожалуйста, вообще сам город-то большой? Сколько там примерно жителей? Жителей там рассчитан пока на 20-25 тысяч расположен был. Потому что шло сами строители и плюс эксплуатационники. Наверное... и эксплуатация, так сказать, сама инфраструктура города. Наверное, те, которые потеряли уже однажды свой дом, конечно, очень любят и ценят этот город. Да, город очень красивый. Современная архитектура, современная застройка, все, ландшафт, все красивое. Там все везде школы, бассейны, детские сады. И почему хочу сказать, что вот каждая республика свой колорит. Кавказцы свою архитектуру, прибалтийцы свое были, там россияне, Россия свое, Украина. И вот это все в комплексе дает очень красивое такое. И сколько вы там прожили? И дальнейшая ваша судьба? Значит, я в 87-м я перешел уже на ликвидацию. Как раз готовился 3-й блок к пуску. 3-й энергоблок. Вы прям это все видели? Я уже все, да. И не страшно вам было? Что там страшно? Работа есть работа везде. Наверное, все-таки молодость, она отодвигает страх. Да. И патриоты, наверное, своей страны, потому что надо было как-то помогать же людям выживать. Надо было, в принципе, запускался. Сам по себе работа. Запускался 3-й блок. 3-й блок запустили. С 1987 года я непосредственно участвовал в подготовке к пуску 3-го блока. Наружные сооружения готовились санпропускники для заезда эксплуатационников. Там очень сложная была защита, значит, заезжали в одной одежде,
проходили, переодевались, проходили чистая зона, переходили в грязную зону, там переходили, потом заходишь на саму станцию, там надо одеваться в белую форму эксплуатации, когда уже работаешь на самих блоках, там уже своя одежда. А домой вы возвращались? Опять потом, когда заканчивалась работа, мы опять шли, раздевались, переодевались в переходную форму, потом в транспортную форму, а потом приезжали на станцию в Славутич, опять одевались в свою и шли домой. Получалось, что за сутки мы 24 раза переодевались. Можете себе представить? 24 раза это так одеться. Вот так вот. А вот я хочу, знаете, что спросить? Обычно вот люди реагируют на погоду. Если погода меняется, то болит голова. И вот меня интересует, вот вы попадали в эту зону заражения. Самочувствие какое было? Или не чувствие? Или она действительно, это, как говорят, невидимый враг? Мы практически этого ничего не чувствуешь. Работаешь, просто вот живешь, если об этом не думать ничего. Жить там даже было хорошо, прекрасно. Во-первых, природа очень отличная. Жилищные условия прекрасные были сделаны. На работе все условия были сделаны. Все работалось. Слаженный очень коллектив. Хочется сказать, работал коллектив такой ответственно, очень ответственно работали. Эксплуатационники, все, персонал, Чернобыльская АЭС, все слажено, все отработано было. И если бы не все вот эти вот перипетии, то станция бы еще бы могла точно много работать. Но с учетом всех политических передряг, и получилось, что станцию в 2000-м закрыли. Хотя она еще могла работать. А вот, работал прекрасный персонал. Простите, а когда вот вы приезжали на работу, ну это ваша была как бы работа, вот, вы проезжали мимо вот этих брошенных домов, проезжали? Нет, мы до них не доезжали. До них не доезжали. Припять сама находилась чуть дальше. Я вот всегда удивлялась, когда, значит, люди ехали в Чернобыль на экскурсию. Вот я что-то считала, что они ненормальные люди. А вот именно патриотами считала тех, которые все-таки знали, что это опасно. Ну, знали. Вот, показывали, пусть не первое время, но потом же показывали, что как люди умирали, как они мучились, какие дети рождались. И вот эти люди, конечно, заслуживают уважения. Станислав, честно говоря, я первый раз держу удостоверение участника ликвидации последствий катастрофы на Чернобыльской АЭС. Вот такое вот зеленое. Это вот как вам выдали, да? Да. И вы это все храните. Ну, толк-то есть? Ну, толк, единственное, что я, конечно, стал молодым пенсионером. В 50 лет я ушел на пенсию. Все-таки государство отметило, да, я считаю, подвиг ваш. 10 лет вы отдали? Да, я 10 лет я работал конкретно на главном корпусе Чернобыльской АЭС. Да, мы там, хороший коллектив у меня там был, очень хорошие ребята. Были украинцы, белорусы, русские, жили очень дружно, весело все было, всегда все отмечали праздники, все очень интересно было. И приходилось, конечно, вот тут как раз я хочу отметить, что в этот период эксплуатации, когда шли ремонтные работы, блоки выводились в ремонт, капитальный, средний ремонт. Вот в этот период, особенно в начальный, очень проводилось много работ по подготовке блоков, так сказать, чтобы не было никаких больше последствий дальше аварий. Например, такой характерный пример приведу, что до аварии, чтобы блок, в принципе, заглушить, надо было буквально 18-20 секунд. А после аварии сделали такой БАС, быстрая аварийная защита, уже за 3 секунды глушился блок. Представляете,
20 секунд и 3 секунды. Есть разница. И вот в этот период как раз мы проводили очень много работы при участии наших ребят, все, нашего, вот, большую работу проводили. И вообще где-то грязные, где-то все участки, все почищалось. Вот в этот период и были и поля грязные, так сказать, радиационные, везде, ну, всякое. Ну, работа была очень интересная и очень увлекательная. Спасибо. Я хочу, знаете, еще спросить. Конечно же, соседями вашими были, наверное, те люди, которые непосредственно находились, это же ночью случилось, вот, в домах, да, и когда вот произошел этот взрыв, ну, как-то они же делились с вами, наверное, какими-то своими воспоминаниями, пусть они будут плохие, но воспоминания. Конечно, у меня в бригадах работали ребята, которые принимали и работали на станции до аварии. Потом они, когда запустили уже блоки, они также продолжили работать и в эксплуатации. Они получили квартиры в Славутиче и продолжали работать. Хорошие ребята, все такие. Я уже отмечал, что коллектив очень был дружный, не было никаких национальных распри, наоборот, все весело, все это просто это политики вот сейчас вот разъединили что-то, а так все было единое, никаких не было. Вы до 96-го года там жили? Да, То я есть вы работал еще до... застали, когда мы все вместе были, Союз? Нет, уже Украина, распался, уже был, тоже да, увидели все на моих глазах, когда все Украина отделилась, когда вот Украина отделилась, и вот тогда начался уже, так сказать, большой отток со станции. Россияне, кто россияне, потому что в основном на эксплуатации уже после аварии, в основном очень много приехало с России специалистов. Вот, очень много. И когда вот отделились и начались, поначалу все хорошо было, а потом начались вот эти вот языковые начались, язык начали в школах, в детских садах, уже украинский начался, хотя не было никаких, но уже началось какое-то... Вы вот уже это, чувствовали, что что-то чувствовали идет не уже то. не то уже, да. Угу. И очень много специалистов начали уезжать в Россию на российские атомные станции, соответственно, их с руками, с ногами там принимали, потому что это очень ценные специалисты в атомной станции. Подготовить специалиста очень много времени надо. Вот. И все. И я вот в 96-м я уехал, приехал вот сюда, у меня здесь в Подмосковье брат, и я к брату вот приехал. У него как раз есть была возможность, у него жилье было свое, так сказать, и я вот к нему приехал. И я здесь уже вот работал также по своей специальности, я профессиональный строитель, строил коттеджи, ездил, все, очень много. Очень много Ну, строил. вспоминаете все-таки, вот это же сколько вам было лет, когда вы оказались в Славутиче? Когда я приехал на строительство, мне было 31 год, а уехал я уже в 41 год. 10 лет я отработал там. Не жалею, очень хорошее время было. Одно из лучших, я считаю, это время, это работа вот на Чернобыльской станции. Тяжело было, но знали, что это все-таки нужное дело, правильно? Все-таки как-то ответственность была. Это просто был, я еще раз напомню, был хороший коллектив, была слаженность во всем. А страшно-то было вот каждый день идти на работу? Нет, слаженности, страшно ничего не было. Работали все. Наверное, все-таки у нас настрой раньше был такой, знаете. Сейчас вообще нынешняя молодежь, я не хочу обидеть нашу молодежь, но они все-таки в какой-то степени потребители. Они что-то ждут. А мы, ведь я тоже к тому поколению отношусь, мы все-таки как-то были отдатчиками.
Вот есть такое слово в русском языке? Ну, не знаю, Если но- нет, значит будет. Мы прям отдавали все-таки людям, мы как-то вот стремились. И я считаю, что вот такие мероприятия, они же важны для молодых людей. Они должны знать, что есть плечо друга, что есть ответственность за свою родину, не только за своего близкого, но, в общем-то, мы же все люди, и мы как-то должны друг другу помогать. Скажите, пожалуйста, я права или нет? Мгм. Ну, я хочу сказать, тогда была другая социальная. Сейчас будем говорить, не так, может, выражу, сейчас капитализм, тогда был социализм. А Тогда как мы... нам сделать, чтобы действительно вот наша молодежь понимала, что есть что-то ценнее в жизни, ценнее машины, ценнее собственного дома? Вот жизнь, вот вы понимали, что люди потеряли жизнь, да? Да, ну, И вы, жилье потеряли, все потеряли, они все потеряли. Вот кого, когда Припять вывозили, так сказать, эвакуировали, они все потеряли. Они же То, что оставляют даже все, животных. то все Животных нельзя было, да, только вывозить, взяли оставляли? документы, и все, что приобрели в жизни, они все потеряли. На тот момент у них не стало ни жилья, ни вещей, ничего. Понимаете? Хорошо, опять же, был Советский Союз, была система, построили, дали квартиры, дали, так сказать, То есть была сплоченность? сплоченность, и была, Сплоченность, в этом как раз и заключается вот та система, когда, как говорится, драться, так драться, как бы, воевать, так воевать, а помогать, так помогать, как говорится. Станислав, а скажите, пожалуйста, оплачивали хорошо вашу работу-то? Да, ну Не обижали? по украинским нормам, меркам, будем говорить, по украинским тем, у нас заработная плата хорошая была. Нормально, достаточно для проживания в городе, все нормально. Даже хочу сказать, что вот даже та зарплата, которую получали, допустим, рабочие в городе Славутичи, и, допустим, мои рабочие, которые работали, они это получали в 2-2,5 раза выше у них зарплата была на станции, чем в городе, понимаете. И все более-менее так рвались, как говорится, чтобы работать туда. Ну, я хочу сказать, там и профессиональное мастерство нужно было в этом плане. Очень отбор такой шел, нормально. Попасть туда очень В тяжело общем, было. специалисты были Специалисты были действительно толковые. очень толковые, да. Потому что везде, вообще станция, что такое атомная станция? Это сгусток такой технологии современной в то время, а сейчас уж электроника везде все. Мне даже вот это слово Всё. атомная электростанция на меня Да. какой-то прям вот какой-то ужас наводит. Да Вот нет, почему-то ты- я вот, я не знаю, ничего с собой поделать не могу. Помните своих друзей, товарищей. Конечно. Но у вас я есть очень- возможность им передать привет. Да, я очень... Все, кто меня знает, все, кто слышит, прошу, я всем передаю привет, всем дай Бог здоровья, счастья и успехов. Всего вам хорошего. Я всегда буду помнить, сколько мне осталось еще жить, так сказать. Я всегда вспоминаю работу с вами. Это было... Это Креков Станислав Аркадьевич, друзья мои. Он вам передает всем Привет. поклоны, большой, привет. Да, первый раз держу в руках такое вот удостоверение. Станислав, а скажите, пожалуйста, вот когда я жила в Брянске, там приходишь на рынок, и, допустим, сезон ягод, да, и эти ягоды должны измерять специальным приборчиком на радиацию. А каким образом, вот все-таки у вас тоже не совсем же чистая зона была? Как ваши продукты это измеряли? Или вы уже приходили в магазин, на рынок и не волновались? Ну, я считаю, что когда мы там жили, мы ели и грибы, и ягоды, и не думали даже об этом. Кто боялся, тот не ходил, а кто не боялся, То тот есть у вас ходил. иммунитет И другой, конечно, об уже этом. выработался. Если там есть такая фобия, боязнь какой-то, да, там и жить не надо тогда. Мгм. Мы об этом никто не думал, ни об этом даже
никаких мыслей никогда не было. Вот чтобы- это мой, кстати, девиз. Всё. Думаю только о Это- хорошем. И хорошее обязательно всегда, придет. да. Потому что, так мне кажется, наш человек и наш Вот, так пожалуйста, рецепт, построен, что друзья ничего мы мои, не боимся. Мы ничего не здоровья. боимся. Надо думать о хорошем. О Вот, хорошем надо пожалуйста. думать. В и всё, госпитале да. лежали? Да, Боже упаси, ничего. Вот, Вот, понятно? Вот. Вот. Так что В чем заключается Да. секрет никаких человеческого не здоровья. А ничего если не будешь ныть постоянно, да Да, еще да, не да. протягивай руку помощи ближнему, ну то тут беда будет. Пожелайте что-нибудь нашей молодежи, пожалуйста. Вот обычно, когда мы заканчиваем наше такое интервью, мы всегда просим наших гостей, чтобы они что-то пожелали молодежи. Что молодежи сказать? Я такого... Ну что, напоследок хочется сказать. Для молодежи. Для Станислав молодежи. Аркадьевич. Ну, для молодежи. Что-нибудь такое, Да, чтобы так- их все-таки вдохновило. Так же, как и я когда-то тоже был молодым, тоже заканчивал школу. Самое главное, это, ну, первым, конечно, это надо быть патриотом своей страны. Это первое, конечно, там, любить свою страну. Какая бы там, говорят, там это... Россия у нас одна. И самое лучшее. Меняются там правители, меняются руководители. А Россия у нас одна. Ее надо любить. Ну и самое главное, быть приверженцем. Самое главное надо иметь, я считаю, это специальность. А для этого надо Для что этого делать? надо Учиться. учиться, получить специальность, поставить перед собой цель, получить. Сейчас очень, конечно, тяжело получать. Раньше была система советская, это была или профтехучилища были, как говорится, есть где было. Сейчас в этом плане, конечно, Но если сложнее. кто Ну и хочет, кто хочет, надо поставить перед собой цель, да. получить специальность, и тогда перед тобой будут перед молодым открыты все дороги. И жизнь будет да. казаться Нужна в специальность, радость. да. А без специальности, тем более в наше время, тем более в такое технологическое, компьютерное время, господи, у нас-то никаких компьютеров не было. И то нужна специальность была. Будет Спасибо специальность, вам большое. и будет тогда все нормально. Все. Спасибо Будут вам деньги, большое. будут, успех будет, и, соответственно, и желание жить и трудиться. И главное, скажу словами нашего настоятеля храма отца Сергия, Царствие ему небесное, он всегда говорил, главное не наглеть, друзья мои, это уже точно. Да, все. Мой хороший, я вам желаю здоровья прежде всего и долгих-долгих лет жизни. Спасибо. Спасибо вам. С Богом, как говорится.